Правда? Нет. Нет. Хиба крутые летают? Нет. Слухайте уважно. Тут спит коверкой пытание. Строитель строит города, а осы строят соты? Да! Оранжевый и красный цвет горячими считают? Да. Так. Машинам дан зеленый свет. Идти по зебре можно? Нет! Кто да? Машинам дан зеленый цвет. А нам лети по зебре можно? Нет! В окошке утром тонко свет. Ночь наступает, верно? В реке теплющая вода, а в проруби такая? В реке теплющая вода, а в проруби такая? Нет! А будет нам видна звезда, коль ночью небо в тучах? Нет! <реклама> что, мы бачим зори, что небо в хмарах? <реклама> Нет. Лес. А, курина... Ш -ш -ш -ш, <реклама> Слухайте уважно далее. Лес, обитание среда для белок, зайцев, дятлов? Нет! <реклама> Нет, а где живут? Белки, зайцы. Так. Ведь без кленового листа флаг Украины, точно? Да! Не поделиться на прапор, хиба да! под кленовый листочек. Не, кленовый листочек якої да! Украины. Да! Канады, верно. Читатель, читатель, прочитав всегда, съедает книжку, правда? Нет! Да! Нет! Морковь с капустой, в турникет, входя в метро, опустим? Да. Нет. Нет. Худой мальчишка, как скелет, легко поднимет штангу? Нет. На небе много есть планет. Луна планета, так ведь? Нет. Да. Нет. Из, из рубероида рулет подходит на десертном? Нет. Пасутся в Арктике стада коров и кос рогатых? Нет. Нет. С аэродрома поезда по полосе взлетают. С аэродрома поезда взлетают? Нет. У пешеходов есть мечта. Слух это важно. У пешеходов есть мечта, споткнувшись рухнуть в яму? Да, кто каже, а да. Вы колите а по дорозі вріют, чтобы в яму. Да. Старший за ним мрія, молодцы. Да. Когда приходят холода, да. на юг летят все лоси. Да. Нет. Да. Печем ватрушки из льда в горячей печке, правда? Да. Нет. Ответишь ты мне без труда. Зимой цветет черешня. Да. Тогда чи Нет. Холода! зимой? Ты «да». По морю плавают суда. Нефть перевозит танкер? Да! да. По снегу две полоски след. Медведь прошел по снегу? Нет! А кто прошел? Лыжники прошли. Замерзшая вода тверда, вода стать может газом. Может. В игру с названием чехарда играет клюшкой с шайбой. Нет. Бежит в дистанцию атлет от финиша до старта. А кубинец бежит. Атлет бежит от финиша до старта. Так. Дякую вам за відповіді і жив'я готові підбити підсумки нашого конкурсу. В На останньому конкурсі у нас найбільше слів придумала команда Фортуна. 52 слова. Команда «Телепузики» – 51 слово. І команда НЛО 36 слів. Отже, в нас такі результати. Конкурсів команда «Телепузики» і команда Фортуна 15 балів, а Команда «НЛО» 17 балів. Без народ. Ну і ми продовжуємо далі змагатися. Наступ... Наступ...